Отца и Сына и Духа Святого. С вами. Святую мшу вативною про найдорожнішою кров Пана нашого Ісуса Христа, справедливо у всіх інтенціях, які я носив у глибині свого серця, так само у тих інтенціях, які були прочитані, просячи, как во всем избылась святая воля Божия. Перепросим за наши грехи, как бы нам пригодно сложить в эту наисвятейшую офяру. Spowiadajmy Bogu Всемогутному. И вам, братья и сестры, что хороши уверенны, думкою слова, ужимком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты откупил всех людей дорогою крылой Твоего одинородного Сына. Заховай нас справу Своей милосердности, как завсёды ушановуючи таємницю нашего славления в Марии тешится и явлена. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живее благодатью едности Духа Святого, Бог правду всем, яки вечный. Аминь. Читання послання святого апостола Павла до Галатам. Брати, зрозумійте, що те, хто вірить в это сыны Авраама, и Писание, якое предбачило, что Бог раз веру оправдая язычников, уже Аврааму обвестил добрую новину. У Тобі благословленные будут все народы, тому тые, кто верить, будут благословленные разом с верным Авраамом. А у все, хто сподяється на учинки погоди закону, знаходиться під прокльоном, бо написано: проклятий кожний, хто не тримається усього, що написано у книзі закону, як чинить геда. А що дякуючи закону ніхто не оправдається перед Богом, геда видовочно, бо справедливий вірою жить буде. Закон же не з віри, а не той, хто виконує накази, той жить буде, дякуючи їм. Христос откупил нас от проклёна закону, ставши проклённым за нас, бо написано: проклятый кожный, кто висит на древе, как благословение Авраама праз Христа Иисуса поширалось на язычников, как мы отрывали праз веру обетованного Духа. В это Слово Божие. Дякую вам, Богу. Всем своим сердцем
Вечно пам'ятай, Господи, забави. Вечно пам'ятай, Господи, забави. Pan z Wami. I z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час, коли Иисус выгонял злых духов, казали некоторые знатоку. Он выгоняет демонов силою Вельзебула, князя демонов, а іншие, випробовуючи, потребовали от Його знаку з неба. Але он, ведаючи їх думки, сказав їм: усялякое володарство, якое поділилося у самому собі, спустошеє і дом падає на дом. Коли ж і сатана розділився у собі, як устоїть володарство його? Ви ж кажете, що я силою Вельзебула виганяю злих духов. А коли я силою Вельзебула виганяю злих духов, то сини ваші силою кого виганяють їх? Тому вони будуть вашими суддями. Коли я пальцем Божим виганяю злих духов, то прийшло на вас Божие владарство. Коли узброєний Асіла пильнує свой двор у безпеці майонток його, коли ж мацнейший за його нападе, переможе його, то возьме усю зброю його, на якую сподівався, і роздасть здобичу свою. Хто не со мною, той супроть мене, і хто не збирає со мною, той розкидыває. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, то ходить по бездомних нестінах, як знайти відпочинок, і не знаходячи, каже: вернуся до свого дому, откуль вийшов. І прийшовши, знаходить його вимітяним і прибраним. Тоді іде і бере з собою ще 7 духов, більш злих за його, і увійшовши, живуть там. І опошній стан этого чоловіка становиться горшим за попередній. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сьогоднішнє Слово Боже побудовано у вельми цікавий спосіб. Павел звертається до супольності галатів, які стратили веру. Вот чим є вера. Вера человека – это отказ на Божью любовь, якую Бог нам дає. Мы верим, тому что Пана Бога кохаем и вдячны Пану Богу за то, что Бог нам дал життя, нас створил, что живем у таких обставинах, в яких сегодня мы живем. Это Слово Божие говорит, как мы зразумели
и как мы были верными наподобие кого? Авраама. Авраам поверил Пану Богу и своего с этой веры не поскотовал сына. А однако Бог памятен пошли анёла, как урятовать так само сына. Они проверял. Так само в нашем жизни часами. Это верность. И вера на Пана Бога проверяется. Вы приходите к кое-то несчастье, мы молимся, вот помолимся, и Бог говорит, отвернемся, что будем далее пребывать на этой молитве. И чи примем эту волю Божию. Но воля Божия не равняется воле людской. И мы про это вельми часто не памятаем. А проспеваем псалми. Пан вечно памятает про свой заповедь. Вечно про нас памятает. Мы для Пана Бога как одна такая важная персона. Кожен из нас, особенно Пан Бог шанує рідний мозок. І ставить на ровні до себе, на ровні до Бога. Чому? Бо ми з'являємося тими, кого Бог створив. І сьогоднішнє Слово Божие, Євангелие, Івана говорить, что человек может затратить свой стан, яким был датель про Пана Бога. Этот стан датель нам при Христе, как мы от этого момента назывались детьми Божьими. И Бог приготовил у нас, как было жилье для Пана Бога, как мы приняли эту веру, и мы ее принимаем. А это написано, что не каждый принимает. Некоторые хотят быть ровнее Пану Богу в своем жизни, хотели бы керовать, хотели бы изменить эти заповеди, как и посылали нашим життям, как мы легче его жить приемней. А тут опять почуем Евангелие, что маем уходить дорогой узкой, вести наше житие. И мы этой дорогой мы имеемся, увладать поможет. И когда мы Пана Бога оставим на стороне, нам кажется, что наше житие не то. Але это место пустое, не может быть жилье пустое. Добрый дом, когда стоит пустый и не мая замка, то может быть каждый войти. Каждый мая на его властность может войти и забрать и жить там. И дома войдет добрый человек, ушанует этот дом. Войдет древний человек, это дом, который можно было будовать 10 годов, 20 годов, то есть будовал, батьки нас учили, дети передавали эту веру. То есть можно войти безруйновать, когда мы туда запустим древние кисти, случаи. Руйновать можно за 3 месяца. Стратить эту веру. И коли, да это написано, коли это место будет пустое, дух злый убачит, что приложено есть место. Войдя, приглядится и запросит еще наступных сил, духов, которые нас будет оттягивать от Пана Бога у разные способы. Але, як мы сегодня распевали аккламации у спеве Евангелия, теперь князь этого свету будет выкинутым. Чому? Бо Бог мощнейший, ніж дьявол. Бог припоконал дьявола, посылающий архангела Михаила, который переворот. Бог мает мощную, сильнейшую силу и мощь, чем злый дух. И когда мы доверимся, поверим Пану Богу, по эту самую веру и главу и вознесем наши думки и поручиться до Пана Бога, то Бог нам будет в житии помогать в наших тяжкостях. Раз Иисуса Христа, який визволяє нас от греху и беде, даст свет нам правды, вознесем до Бога наши покорные молитвы. Молимся за святый Костел, как он был доступным светом Христового володарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Габриэля, как они зрозумели, что Мессия, якого они чекают, уже пришел на землю, а в особе Иисуса с Назарета. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за судьев, как натхненные Духом Святым, и они завсёды керовались принципами любви и справедливости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех, кто порушает 6-ю заповедь, как они зрозумели, что принижать годность своего тела, якое является святыней Духа Святого, невольно. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как удел Святой Мши, поглублял наше единство и вел нас шляхом Божьей правды. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся
во всех интенциях просить Шпица милосердно, как Он милосердный до нас, до наших просьб, до наших близких, до нашей Ojczyny, a tak samo dla światu w czas pandemii. Ciebie proszę. Вислухай нас, Пане. Всемогутный вечный Боже, Ты ведаешь потребности людей, выслухай наши просьбы, и ученикам мы доверяем Твоей доброты. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, как мою и вашу охрану принял Бог, молитесь всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Panie nasz Boże, my przynosimy nasze jadami, jak eucharystyczna ofiara na bliźnica do Chrysta, posrednika domaga zawietu, i oczyścić ujawą krwi, jaka daje zbawienie, wielki żywie i władać na wieki wieczne. Amen. Pan z Wami. Ukol sercy, podziękuję Panu Bogu naszemu. Zaprawniowana, chytra i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsiądzie i usiłki Tobie składali podzięku, Panie Święty Ojcze, Wszechmogutny Wieczny Boże, Ty wraz z Bogu Twojego Syna dał zbawienia usiemu światu, jaki dziękujący za laskę odkupienia prosławiają Twoją wielki, bo na krzyży odbył się cud nad grachami światu i zadziała moc Chrysta ukrzyżowana. Тому занёлами, всеми świętymi, my prosławiają Ciebie razem z nimi uskrikaючи. Пан Бог всемогутный, нехай Тебя помилуй хвалы Твоей, восстанови жития, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана, восстанови жития. Zaprawdę Boże Ty święty, krynica usiadłej świętości, temu proszę Ciebie. A święciwe Ty dary wraz Ducha Twojego, jak one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. On, jak dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i jeszcze z tego się, bo to jest ciało moje, jako jest za was, będzie wydane.
podobnym czynom na wieczerzy. Wziął kielich, znów Tobie podzaku składający, podał swoim uczniom karcz. Bierzcie i picie z niego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka jest za was i za mnogich bude pralita, dzielnia odpuszczenia grzechów. Geta, czynijcie na moją pamięć. Taka wielka jak tajemnica wiery. Wyznają Twoją i żądają Twoją chwałę. Wspominając przy śmierci z mrtwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich sławienia. Dziękuj, czyż to uczynił nas godnym i stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorno modlę Ciebie, kapuścić nas, prymajując ciele i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiejemy po всем świecie, udoskonalił w любови razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, которые построили надею на воскрешение, и проси, кто в Твоей ласce дошел z этого свету, и дозволь им убачить światło oblicza Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, jak my zasłużyli udział życie wieczny, w jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Marii, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, aniołami, świętym Janem Pawłem II, ciastoj Faustynoj, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i всеми świętymi, jakie z prawdziwego podawali Cię Tobie, jak z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystowie ukryliście, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, u jedności Ducha Świętego, u wsiaka szana i chwała, razu się jaki wieczny ja. Modlić się na Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który rozumie, Święcista imię Twoje, przyjdź bogactwo Twoje, uczulia Twoje, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba nasza codzienna, daj nam dnia, i odpuści nam winy nasze, jak i my odpuszczamy winowajcom naszym. I nie uwodź nas u zakusu, a nie zbaw nas od zła. Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj łaskawa spokoju Tymi naszyja, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od strachu i zachowani w środkach niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje bogactwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, spokój pokidajła, spokój mój dajła. Proszę, nie zważaj na strachy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a darujcie Jego spokojem i jednością, jaki żyjesz i błogosławisz na wieki wieczny ja. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Wydajcie bliźniemu znak
супокою. Смилуйся над нами, Боже, являешь ласкавый, смилуйся над нами, Боже, являешь ласкавый, одари нас упокоем. Будь поранок Божий, будь той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеря Божию. Пане, я не богатый, как ты в большом доверии, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Моя душа на живет, тотчас терпенья поможи, выкрывать твою любви. Иисусе, святые мои, радость благодарения мне открыть. Молимся. Boże nasz Ojcze, Ty umocował nas chlebem życia i napoju zbawienia.
Prosím ťa, vynechaj krv nášho slavce za uslovie čistiť nás od grachov i stane dla nas krynicą wody, što tecze u życio wieczne. Raz Chrysta Pana naszego. Святый Архангеле Михаил, Держи нас в змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласка злого духа, покорно прощим, нехай огонь знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас будушствують по свете. Аминь. Panie Jezu Chryste, ukryty w Najświętejszym Sakramencie, przychodzimy w każdą piątnicę, jak prosić Twojej miłosierności w naszych intencjach, które nosią u głębini swojego serca. Mocno wierzymy, Ty wszystko wiedziesz i pomożesz nam. I my tak samo chcemy znaleźć Twoją wolę świętую i wykonać. Prosimy Ciebie, dziękuję Tobie za świętowanie łaski, które stosujesz na nas każdego dnia. Перепрошаем, что не выкористовываем их. Перепрошаем за грехи наши особистые, наших семей, нашего народа и всего сусвету. Просим Тебе, как во всем сбылась Твоя святая воля. Без сердца никто не смог бы жить, оно потребуя ток крови во всем организме. В Наисвятейшем сердце Иисуса очищаются и обогащаются все наши думки, почути, планы и ученики. Все, что остается поза Иисуса, что не совмещается с Его сердцем, не может принести плоду. Господи Збавца, верим, что Ты присутствуешь на Святейшем Сакраменте, реально и правдиво. Верим в это моцно и непорушно, бо Ты сказал, это тело мое. Тому за святым Петром мы повторяем, Пане, Ты маешь слово вечного життя, и мы поверили и познали, что Ты святый Боже. Jezu, мы хотим прославить Тебе за все, что Ты нам даешь. Желаем так само выказать наше прославление и нашу вдячность, а так само готовность до навертания, как больше любить Тебе. Пане Иисус, с любовью Ты отдал свое житье, как откупить нас. Эта любовь привела Тебе на крыш и дозволила, как дитя было пробитое Твое сердце. Дякуем Тебе за это и прославляем Тебе. Будем отказывать, прими наше поклонение, прими наше сердце, охвалуем их сегодня Тебе. Прими наше поклонение, прими наше сердце,
Ахвяруję ich сегодня Тебе. Panie Jezu, даром Твоего сердца есть наисвятейший сакрамент. У им Ты постоянно пробываешься от нас. Кожного з нас хочешь одарить любовью и пробачением. Дякуем Тебе за это и прославляем Тебе. Прими наше поклонение, прими наши сердце, ахвяруем их сегодня Тебе. Panie Jezu, любовь, отказываючи на Твою любовь, мы хотим довериться Твоей воле, хотим прагнуть того, чего прагнет Твое сердце, хотим своей молитвой, працей, терпением причиниться до здійснения Твоей справы на земле. Прими наши поклонения, прими наши сердца, ахвяруем их сегодня Тебе. О Jezu, отдаем Тебе наново, отдаемся Тебе наново. Мы, Твой народ, собранный у этой святыни, прими наши поклонения, прими наши сердца, ахвяруем их сегодня Тебе. Panie Jezu, мы отдаем пошану Твоему сердцу и складаем подяку за Твою любовь, перепросили Тебе за наши грехи и выказали желание навертания. Прими наши молитвы и нашу добрую волю, умацуй ее и учини пленной теле Твоей хвалы, яки живешь и володаришь на веки вечные. Kyrie eleison. Христе eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Христе, высвобождай нас. Ojcze z nieba Boża, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Krov Chrysta, Jedynego Syna Ojca Sprawiedliwego, wyrwał od nas. Krov Chrysta, ucelowionego Słowa Bożego, Wyrwał nas. Krov Chrysta, nowego i wiecznego Zawietu, Wyrwał nas. Krov Chrysta, jaka spływała na ziemię przy Kananie w sadzie Alimnym, Wyrwał nas. Krov Chrysta, jaka ciekła przy wieczorani, Wyrwał nas. Krov Chrysta, jaka zaczęła się z cierniowej korony, Wyrwał nas. Krov Chrysta na krzyży przelitая, Wyrwał nas. Krov Chrysta rozpłata za nasze zbawienie, Wyrwał nas. Krov Chrysta, bez jakiej nie ma przebaczenia, Wyrwał nas. Krov Chrysta, jaka w Eucharystii boi Cię oczyszczaja duszy, Wyrwał nas. Krov Chrysta, krywica miłosierności, Wyrwał nas. Krov Chrysta, jaka перемагає złych duchów, Wyrwał nas. Krov Chrysta, mужність мучеників, Wyrwał nas. Krov Chrysta, moc wierowyznawców, Wyrwał nas. Krov Chrysta, krywica czystości Panną, Wyrwał nas. Krov Chrysta, Patrynka u niebezpiece, Wyrwał nas. Krov Chrysta, prachowoda pracujących, Wyrwał nas. Krov Chrysta, ucieszenie skutkujących, Wyrwał nas. Krov Chrysta, nadzieja upokajani, Wyrwał nas. Krov Chrysta, palotka pomierających, Wyrwał nas. Krov Chrysta, upokoi radość serca naszych, Wyrwał nas. Krov Chrysta, za datek życia wiecznego, Wyrwał nas. Krov Chrysta, zbawienie duszą czystowych, Wyrwał nas. Krov Chrysta, wszelakiej chwały i poszany najdostojniejsza, Wyrwał nas. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Daruj nam. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Wysłuchaj nas. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Zmiłuj się nad nami. odkupił Ty nas, Panie, krwią swoją. I uczynił nas władawstwem Boga naszego. Modlił się, Всемогутный, вечный Боже, Ты одинородного Сына Своего установил Откупителем свету и раскрыл Его и дал махчимость вымолить пробачение. Дай нам, просим, годно ушановывать охрану нашего избавления и просеять оборону от зла часового на земле, как радоваться вечному счастью в небе. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Śpiewają, Święty Boże. Święty Boże, święty, zmiłuj
Jeśli na zakończenie wystąpienia. Молимся. Panie Boże, bez wiary wyznają, że Jezus Chrystus, jaki narodził się wiele lat z Dziewy Maryi i był zamuczony na krzyży, przysłudniczył Najświętniejszym sakramencie. Nazwoń nam czerpać z tej Bożej krynicy chwały wiecznego zbawienia. Przez Chrysta Pana naszego. Amen. To 83.